Всем здравствуйте, 5 августа 2022 год. Снова бетонные работы. И это видео для тех, у кого в Сибири нет ветра. Готов снимать почти каждый день такие видео. Ну просто ветер есть и все. Я говорю, заливаем. Сейчас по напряжению. Так, очки забыл, но я постараюсь увидеть. Что? Напряжение 24, что там, и 7, да, и нагрузка 600. Ну, это не нагрузка, конечно, но все равно. В общем, как-то так. Всем пока, удачи, добра, мира.